Мы пришли сегодня в гости представить новый проект Школьные офицеры, который проводится по всей Украине по всем школам Украины. Это патрульные полицейские, которые будут закреплены за вашей школой и будут помогать вам решать проблемные вопросы, будут постоянно рядом, будут всегда придут, придут вам на помощь, если вы будете в этом нуждаться. Патрульные полицейские, которые закреплены за вашей школой, они будут с вами занятия, э, скажем, такого разговорного характера. Будут подниматься все проблемные вопросы, которые у вас возникают во время деятельности учебной, скажем, и там, в быту, дома, с родителями. Будут проводиться разговоры, скажем, такие тематические с вашими родителями, как лучше вас направлять в нужное русло, как надо правильно себя вести на улице, как правильно себя вести на дороге, как правильно себя вести в школе, для того, чтобы не создать себе проблем в последующей жизни. Понятно, да? Э, э, скажем так, сегодня мы пришли э, не совсем в ваш класс, но у нас произошло одно событие, которое привело нас конкретно к вам, потому что патрульные, сейчас школьные офицеры работают в других классах, вот, и, конечно, очередь подошла к вам, но один из ваших коллег, э, скажем, Совершенно такой поступок, который нас ускорил наш приход к вам. Вот. Среди вас есть солдата Валентин. Это ты? Да. Можно тебя на минуточку? Можно. Я хочу сказать о том, что я сейчас чуть-чуть расскажу. Ты знаешь, да, да. что произошло? Да. Валентин, он делал такой подпих. казалось бы, что это мелочь, да? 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 Но на самом деле, если каждый из вас хотя бы чуть-чуть вложит свое свое что-то, ну, в своей жизни, то, возможно, тебе казалось, что ты просто нашел, Валентин нашел кошелек с деньгами, а -а -а -а. И с банковскими карточками, так да. да. Он сообщил на 102, вызвал патрульных полицейских. Патрульные полицейские приехали, нашли, скажем, владельца этого кошелька. Но э, если для Валентина это просто как бы был звонок на 102, то для, ну, вы понимаете, что для человека, который потерял кошелек с деньгами и с банковскими, это, ну, это, он был очень благодарен Валентину за такой поступок. И мы в том числе я хочу сказать, что для Валентина сегодня вот есть у нас подяка. 20... Э, да, это пример для вас всех. И я прошу его наградить этой подякой. Это действительно очень человеческий поступок. Мы рады, что есть такие люди в таком едином месте и осознанной такой думкой. Дякую за такие вот подяка. Думаю, что будет Поверьте, если вы говорите делать добрые дела, то для всех будет награда. Не только виде подяки, а вообще просто даже ну, услышать благодарность другого человека, это очень важно. Чтобы это все знали. Спасибо вам, что я есть. Спасибо